Сегодня мы поговорим о доверии. Почему некоторые доверяют, а другие не доверяют. Почему некоторым легко сходиться на контакт, а некоторым нет. Все зависит от вашего внутреннего состояния, от ваших внутренних блоков. Это зависит от чакры, анахаты. Это как раз энергетический центр, серединный энергетический центр, который отвечает за любовь. Там находится центр нашей души, центр связи с духовным миром и, самое главное, связь с собой. Если у вас есть недоверие к другим людям, значит у вас есть недоверие к себе и это нужно проработать, особенно проработать энергетически, то есть чакру Анахату. На этой чакре могут быть, как правило, очень много присосок, блоков программ, уроду с детства прошлых жизней, проработки вашей души. И как раз, если вы уже знаете, что у вас блок на этой чакре, это можно продиагностировать, просто закрыть глаза и почувствовать, как у вас здесь, какое у вас здесь состояние, как вы себя чувствуете. Если вы закроете глаза и попытаетесь сконцентрировать внимание на сердце, вы почувствуете, как в данный момент, какие ощущения вам приходят, какие образы вам приходят. Если чакра заблокирована, если сердце заблокировано, если нет доверия, вы будете ощущать тяжесть какой-то камень какую-то стену какой-то крючок какую-то темную суть либо какое-то коричневое отражение и это как раз говорит о том что здесь либо какая-то программа это вы ее установили либо кто-то ее установил. Но, как правило, устанавливаете эту программу вы. Потому что изначально, когда человек приходит в этот мир, он как бы находится в идеальном состоянии. Исключения составляют, если это проработка с прошлых жизней либо что-то есть по роду, что вы должны отработать. И это очень важно, важно понять. Но, как правило, то, что по роду, да, это вы принимаете. И уже сюда, когда опускаетесь, вы знаете об этом, только вам память стирают, и вы это прорабатываете неосознанно. Но если вы духовно развиваетесь, если проходите определенные практики, Проходите, проходите сеансы регресса вам это все открывается и как правило с прошлых жизнях это тоже ваши причинно-следственные связи так вот практика самая простая практика для того чтобы очиститься от этих программ это принятие того что у вас есть такие программы да? Вы можете их визуализировать, как они выглядят, что вы чувствуете, какой они формы. И отдать эту серость, эту черноту божественному потоку. Мысленно открыть дверь в середине анахаты, духовный мир, там где свет, божественное тепло, Умиротворенность, расслабленность, радость, любовь и спокойствие. И мысленно отдать всю тяжесть, которая у вас есть на сердце, Божественному Творцу, нашему Творцу. И продышать, продышать с каждым выдохом. Вы выдыхаете в этот поток. И программы, тот негатив, то недоверие, которое у вас есть в сердце. С каждым вдохом вы максимально вдыхаете то, что у вас осталось, и выдыхаете, отдаете это все нашему Творцу, отдаете Высшему Я для проработки. Вдох и выдох. И потом Мысленно благодарите либо вслух себя за то, что вы проделали эту практику, благотворите Творца Высшее Я за то, что приняли. Немысленно принимайте тот цвет который вам дает внутри вы это почувствуете как пойдет поток внутренней сильной любви спокойствия и умиротворения и это очень важно вы это почувствуете и поймете, что практика прошла успешно. Если вам мало одной практики, вы можете это делать каждый день тогда, когда вам нужна эта практика, когда вы чувствуете эту закупорку, эти блоки в чакре анахате, в сердечной чакре, когда у вас есть ощущение недоверия. Так вы открываете себя и заново начинаете себя любить.